Приветствую уважаемых подписчиков и гостей канала. В сегодняшнем новогоднем выпуске мы расскажем вам о том, как встречают Новый год в тюрьмах и зонах постсоветского пространства, как в тюрьме готовятся к Новому году и что находится на новогоднем тюремном столе. Новый год – любимый праздник не только на воле, но и в тюрьме. Несмотря на многие запреты, заключенные веселятся от души, что порой приводит к различным, комедийным и не очень ситуациям. Празднование Нового года зависит от режима. Красный контролируется администрацией, или же черный, под контролем блатных. Какой там режим и что он позволяет. На красной зоне бывает и компота не выпьешь, отбой по расписанию и никаких послаблений. Там о Новом годе и речи не идет. Хорошо, если котлетку дадут или масло лишний кусок в кашу положат. На черной зоне все опять же зависит от того, насколько режим черный. Еще с конца ноября зэки начинают подготовку к празднику. Все готовятся к Новому году, ждут личные передачи, просят чего-нибудь повкуснее, например, маминых пирожков. Под Новый год в общак загоняются сигареты, чай, продукты. Кто-то ставит брашку, кто-то заказывает водку в стекле, а кто-то мутит косяк. Спиртное, конечно же, ключевой вопрос для новогоднего стола. Зоновская беднота, которая на выдумку хитра, к празднику из немыслимых ингредиентов гонит брашку и самогон. Более солидные же люди закупаются через вертухаев. Чаще всего к новогоднему столу заказывается шампанское и коньяк. Естественно, цены накручены. В обычное время почти вдвое, а в праздничное втрое. Поэтому тюремщики перед Новым годом реально поднимаются по деньгам. Заключенные, как и все люди на воле, к празднику стараются украсить все помещения. В отрядах вырезают дивные по красоте бумажные гирлянды и развешивают их по всему помещению. Окна украшают бумажными снежинками. В том случае, если на территории учреждения растет ель, ее обязательно наряжают и украшают мишурой, поделками и елочными игрушками, которые в большом количестве накапливаются в каждой тюрьме. А штукатуренные стенки украшают рисунками. Во дворах некоторых колоний из снега лепят скульптуры Деда Мороза и Снегурочки, а также животных, символизирующих наступающий год в восточном календаре. В канун Нового года зэки готовят множество блюд. Селедка под шубой – традиционное для новогоднего стола блюдо за решеткой. Сделать его непросто, потому как необходимых ингредиентов в тюрьме вроде бы нет. Однако арестанты выкручиваются самыми разными способами. В камере может быть диетчик, которому полагается вареное яйцо на обед. Яйца он не ест, а собирает для салата к общему новогоднему столу. Также их можно купить через баландеров. Если картошку не удалось получить через баландеров, ее вылавливают из баланды, которую подают накануне. Эту картошку вымачивают сутки, чтобы она не пахла кислой капустой. И, конечно же, готовится классический зэковский торт, для которого берут 2-3 пачки песочного печенья, 2-3 пачки сливочного масла, сгущенку, а иногда даже бананы и шоколад. Печенье перемалывается в муку, для этого берется железная миска и железная кружка, которые печенье расталкивают. Добавляют масло, все это перемешивается. Выкладывается слой, смазывается сгущенкой, а иногда сверху укладываются нарезанные кусочками бананы. Так, в несколько слоев. Сверху может натираться шоколад. На зоне 31 декабря с самого утра начинается активное движение. Зэки стряпают закусь и готовят торт, потом выносят его замерзнуть в снег, прибегают инспектора и перерывают прикопанные пакеты, тыкают их щупами, пробуют на зуб кондитерские изделия, не пропитаны ли они алкоголем. Понятное дело, спиртного не положено, даже шампанского. В принципе, на красных зонах такое меню вполне в порядке вещей в праздник, хотя, конечно, и там есть те, кто ровнее перед загоном. Это активисты. На черных и коммерческих зонах новогодний стол заключенного зависит исключительно от содержимого его кошелька и авторитета. Однако на всех зонах днем 31 декабря все же предусмотрен праздничный стол. Где-то могут дать кусок мяса, а где-то котлету. В некоторых учреждениях могут дать даже мороженое. На поверке начальник вылезает на трибуну, поздравляет спецконтингент, желает скорейшего освобождения. На черной зоне, если в декабре никто из зэков не убил и не покалечил сотрудников, разрешат пить спиртное, только не до поросячьего визга. На поверке еще раз предупреждают, что скандалистов будут жестоко карать, чтобы не мешали отдыхать осужденным и работать сотрудникам. Зэки стоят по пятеркам, их тщательно считают. Еще на утренней проверке пытаются выявить поддатых. Раз рано начали, к ночи вообще упьются. Нарушителей отводят в нулевку, холодную грязную камеру. После разрешения начальника можно спокойно извлечь припрятанное спиртное. Все удивляются, как столько декалитров пойла уберегли от многочисленных обысков в таком ограниченном пространстве. В спальных проходах и коптерках накрывают столики и табуретки. Все запасы жратвы вываливают на стол. В телевизионке прилипают к ящику. Концертные номера давно заезжены, отечественные звезды тоже. Но смотреть больше нечего. В клубе крутят видео. На выбор. Можно даже порнуху посмотреть или диснеевские мультики. Видео показывают всю ночь. Кому негде праздновать, смотрят кино. У зажиточных и оборотистых уголовников ассортимент закусок не отличается от вольного.
Присутствуют салат оливье, селедка под шубой, мандарины. Плохо тем, кто спит на втором ярусе над блатными и наглыми. Им не посидеть в спальном проходе. Если таких не пригласят к другим мужикам в гости, дорога одна, в комнату воспитательной работы, а попросту в телевизионку. Там неимущим с общака выделяют чай и конфеты, чтобы чефернули по-человечески. На нормальных зонах не так серьезно соблюдается отбой и подъем. Все забивают на ментов и празднуют. Из официальных развлечений на Новый год бывают выступления самодеятельности, КВН и елки. Могут приходить Деда Морозы, и свои, и приглашенные. В некоторых зонах официально отбой не в 22 часа, а в 3:00. Сотрудники очень не любят дежурить в новогоднюю ночь, многие напиваются и буянят. Иногда надзиратели в новогоднюю ночь заходят в камеру, пьют там, поют песни и танцуют вместе с заключенными. За что, конечно, если дело доходит до разбирательства, потом увольняются. Для самих заключенных такой сотрудник, конечно же, находка. Хоть какая-то радость в праздник. Однако иногда зэков в этот праздник тянет на подвиги. Именно 31 декабря как-то в одной из питерских колоний сбежал целый отряд, естественно пьяный. Сбежал через канализационное отверстие. К тому же сбежал не простой отряд, а петушатник. Поймали всех быстро, практически моментально. Однако эти заключенные, даже протрезвев, не смогли дать внятного комментария, зачем им это понадобилось. Бежать в тот день никто не думал. Но выпили и решили, а чего бы не посмотреть на вольную жизнь в новогоднюю ночь. Впрочем, сейчас на зонах у петухов действительно появилось свободное время в новогоднюю ночь. А вот раньше, когда зоны были почти сплошь черными, обиженные были активно задействованы в праздничных мероприятиях. Опущенных наряжали в платки, а они под гармошкой танцевали и пели песни. Во многих колониях было принято, есть такое и сейчас, но меньше, проводить среди петухов конкурс красоты. Выбиралась королева вечера. Петухи дефилировали по импровизированному подиуму, а остальные зэки выставляли им оценки, баллы. При этом комически соблюдались все правила настоящих подобных мероприятий. Петухи модельной походкой шли сначала в одежде, а потом, скажем так, в купальнике. Королевой зоны становился самый смазливый петух. В итоге на новогоднюю ночь он получал почетный статус Снегурочки. По неписанным понятиям с опущенными в новогоднюю ночь все очень вежливые и культурные. Их, как настоящих дам, одаривают мандаринами и шоколадом. Развлекают в новогоднюю ночь нормальных зэков и различные черти, которые по тюремному рангу чуть выше петухов. Они могут играть в театр. Черти ставят настоящие театральные постановки на новогоднюю или рождественскую тематику. Из хлеба лепят маски чертей, а из ваты, выдернутые из матрасов, бороды Дедов Морозов. Также они могут быть официантами при блатном столе и тому подобное в таком же духе. Сейчас, когда на зонах формальный режим значительно усилен, вся эта самодеятельность потихоньку отмирает, но на некоторых черных зонах такие традиции все еще сохраняются. Ближе к полуночи на черных зонах начинается движение. Зона напоминает вертеп, трезвых почти не остается, зажиточные напиваются и на халяву угощают неимущих. У сотрудников припасено море пойла, изъятого на шмонах, кроме этого им еще наливают в отрядах. В спальных секциях танцуют петухи, переодетые в снегурочек. В одном углу радуются и орут от счастья, в другом бьют гостя за то, что некрасиво себя ведет. Запрещенные сотовые телефоны раскаляются до предела. Зэки звонят родным и знакомым. Потом все слушают обращение президента, вопят «Ура!» с Новым годом, поднимают кружки и чокаются. Зэки натаскивают в зону много пиротехники. Они начинают ее взрывать. Иногда вольный поселок не так освещен салютами и фейерверками, как иная черная зона. На небольшом пространстве тусуются 1500 пьяных мужчин с тяжелым прошлым. Среди них много рецидивистов. Часть из них психически неуравновешены, что не может не повлечь за собой последствий. Постепенно начинает заполняться санчасть. Диагнозы пострадавших похожи: переломы челюсти, носа, разбитые головы. В неволе редко удается помахать кулаками. Все споры решаются через смотрящих. Если ударить человека и не обосновать, что ты прав, сам после этого пострадаешь по решению сходняка. Но в пьяном угаре о последствиях не думают, и верх берут эмоции. К 2 часам ночи сотрудники запираются в дежурке. Все равно они уже ничего не контролируют. Локалки открыты, промзоны тоже. Уголовники ходят по гостям, по пути подбирая упавших на улице, если они одной масти. Самые упорные не ложатся спать всю ночь, надоевших своими движениями успокаивают товарищи. Тишина наступает только часам к 6. Спальные секции напоминают ледовое побоище после его окончания. У блатных еще ничего, элита всегда себя контролирует, у мужиков и чертей все намного запущенней. В СИЗО празднование Нового года обычно происходит намного проще, однако и там подготовка к Новому году начинается заблаговременно. Те из арестантов, кого греют, поддерживают с воли, заранее информируют родных и близких о составе передачки в письмах на краткосрочных свиданиях или через адвокатов.
Внутри семьи группы арестантов от 2 до 5 человек, сидящих в одной камере и объединяющихся для совместного ведения хозяйства, распределяется, кто что затягивает, в каких объемах и к какому времени, ведь у всех разные возможности для получения продовольствия. Тюремный магазин, который никогда особо не отличается ассортиментом, но все равно приносит отличную прибыль администрации, в период новогодних праздников радует арестантов и выметает купюры из кошельков желающих облегчить судьбу зэка. В продаже появляются откровенно непригодные для длительного хранения продукты: копченые куры, вареная колбаса, красная рыба в герметичной упаковке, сыры. Копченые куриные окорока едят до Рождества, ими заваливают подоконник окна, так как это самое холодное место в хате. Даже когда они уже не первой свежести, такое добро не выбрасывается, а пережаривается и употребляется в пищу. На состав в передачах Новый год особо не влияет. Разрешают коржи для тортов, а так набор стандартный. Затягивать алкоголь с волей имеют возможность немногие. В некоторых СИЗО его достают через баландеров, заключенных, работающих в хозотряде. Водка попадает в СИЗО в любых количествах, хотя особо ушлые передают спирт, его можно разбавить, а следовательно удвоить литраж. А особый шик в СИЗО, конечно же, шампанское. Попадает оно далеко не в каждую хату и считается дефицитом в связи со сложностью передачи, а перелитое вместе с игристостью теряет всякий смысл. В некоторых камерах ставят брагу и перегоняют самогон. Брашку ставят заранее, в ведрах или тазах для стирки белья. А в некоторых не варят даже чефир. Каждый хочет минимизировать ощущение того, что они находятся не на воле. В камерах СИЗО питаются обычно в несколько семей, но 31 числа за стол садятся все вместе. С закусками вопросов меньше всего. Из перечня запрещенных продуктов исчез майонез, бывший ранее настоящей головной болью. Чья-то умная голова решила, что соус скоропортящийся и передаче не подлежит. Но отечественный производитель быстро решил эту проблему, добавив в него массу консервантов и увеличив сроки хранения до полугода. Теперь долгоиграющий майонез в СИЗО принимают. Не дефицит здесь и лососевая икра, и шпроты, и дорогая сыровяленая колбаса. Главное, чтобы она не была реквизирована из зэковской дачки персоналом. Ведь, как известно, в праздники дежурящий на корпусе сотрудник будет питаться так же хорошо, как и подведомственный спецконтингент. Как и на зоне готовят селедку под шубой, салат из кукурузы и крабовых палочек. Отварные яйца достают через баландеров. На столе присутствует копченое мясо разных видов, курица, печеная картошка, свежие овощи, сало. Иногда к праздничному столу зэки варят борщ. В СИЗО одна радость – пожрать. Ужин, как обычно, в 7:30, чтобы закончить до вечерней поверки. На сладкое готовят все тот же торт из печенья и сгущенки. Если в камере есть телевизор, то смотрят новогоднее обращение президента, чтобы не пропустить бой курантов. Полночь поздравляют друг друга, без подарков, но с шутками и напускным оптимизмом. В 12 часов арестанты барабанят по стоякам во всем СИЗО. Такая традиция. На пару часов все садятся за написание маляв и поздравлений товарищам, подельникам и знакомым, кто также катается по Централу. Часа в 3 ночи проходится корпусной, стучит в каждую дверь камеры и поздравляет арестантов с Новым годом. После чего корпусной приглушает в хате свет. Однако в каждом СИЗО дела обстоят по-разному. Вот воспоминания бывшего сидельца знаменитого изолятора Бутырка. Бутырка, если у тебя есть деньги, мало напоминает тюрьму. Мое проживание здесь обходилось в $1500 в месяц. За эти деньги меня перевели в маленькую камеру, где сидело еще 4 человека. Все по экономическим статьям. В оплату входили дополнительные прогулки, свидания, усиленное питание, в буфете для персонала уют. На Новый год в меню была утка с яблоками, поросенок с хреном и гречневой кашей. Конечно, можно было и выпить. Не до поросячьего визга, но одну бутылку коньяка или шампанского на человека вполне дозволялось. На вопрос бывшим сотрудникам Симферопольского СИЗО, что у зэков на столах в Новый год, ответ был получен однозначный – все. Хотя проблем с подготовкой праздников немало, и большая часть их решается аккурат в самые последние часы перед боем курантов. Когда Крым был украинским, Симферопольский СИЗО не зря называли самой черной тюрьмой в стране. Официальные передачи сидельцам отнюдь не составляли основной ассортимент продуктов для накрытия праздничного стола, поскольку имели целый ряд запретов. Например, передавать консервы в жестяных или стеклянных банках запрещено, чтобы эта упаковка от съеденного не использовалась в качестве колюще-режущих предметов. И поэтому запрещенные к передаче продукты передаются с воли другими путями. Их заносят или сами сотрудники учреждения, или другие граждане, которым разрешены встречи с арестантами, или хозобслуга. Перебросы в СИЗО в таких случаях не слишком популярны. Ладно для наркоты пакетик забросить, но не для полпоросенка же. Насчет основного блюда, тут у кого какие возможности. Если зэк уважаемый и в авторитете, ему могли передать даже настоящий чудесный шашлык еще горячим.
Кто победнее, тому загоняли сырое мясо. В Симферопольском СИЗО мясо на Новый год жарили на спирали запрещенного же в изоляторе обогревателя. После новогодней ночи внутренний дворик СИЗО напоминал свалку стеклотары, был завален бутылками из-под спиртного. Их там обычно валялось не один и не два десятка. Это был канал «Все о тюрьме», ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем обитателям тюрем и лагерей желаем в новом году счастья, насколько это возможно в тюремных застенках. Крепчайшего здоровья, чтобы не потерять его в заключении. И, конечно же, удачи. Мужикам условно-досрочного освобождения, блатным карьерного роста, а надзирателям поменьше происшествий. Всем вольным желаем тех же счастья и здоровья, веселых праздников с семьей и друзьями и никогда не попадать в тюрьму.